Здравствуйте, хочу рассказать про моторчик отопителя на Ладе Гранте Drive Active. Это я его снял, разобрал. Получается, уже продул пыли очень много в нем. Сейчас надо смазать. Еще надо шкив снять, чтобы с той стороны тоже промазать подшипник. Вот, стоит он очень просто на 3 шурупах. Можно открутить отверткой, можно открутить головкой на 7. Вот, значит, он у нас стоит, он вот здесь. Ничего не надо снимать. Значит, фишка вот эта очень тяжело достается. Я снимал круглогубцами ее. Вот такими вот. Сжал и достал. Вот. Так, вот, чтобы разобрать вот это, здесь есть усики пластиковые. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Очень аккуратно. И это сделать лучше в тепле, конечно. Снимаем, чик, и он достается. Раз, и мы видим мотор. Так, значит, вот на пыль еще осталось. Тут уже вот чем-то помазать надо, подшибасы вот эти вот. Думаю, чем мазать. ВДшкой точно не надо мазать, или это, наверное, лучше помазать чем, не знаю, силиконом. Силикон тоже высохнет. Смазкой. Литолом хотя бы, наверное, надо помазать. Тоже это не факт, что будет работать. Но придумаю, напишу в описании, чем намазал. До скорой встречи. Так, вот как снять шкив, чтобы не сломать. Сам вентилятор, точнее. Вот стопорное кольцо где-то у меня тут лежит. Где оно? Уже потерял. Нет, вот оно. Снимаем стопорное кольцо отверткой. И, значит, я все помазал, вот собрал мотор. Все встало на место. Все хорошо. Вот так вот это все выглядит. Так, чтобы по валу бить молотком нельзя ни в коем случае. Надо вот достать стопор. И вот типа вот такого болта, чтобы проходил по диаметру. Берете, стопор достаете, так, хопа, вот так вот, чик, и за крыльчатку вниз тянете. Ну и мотор подлавливаете, может упасть, смотря как. А если будете стучать по валу, то выкиньте мотор. Вот, спасибо, до свидания. Подписывайтесь, лайки ставите, комментируйте, задавайте вопросы, ответим.